Спрашивайте, кого хотите послушать. Например, давайте сейчас послушаем, как, ну, например, звучит... Может, кто-то не знает, например, как звучит эпическая рака. Давайте я послушаю просто. Это интересно. Го. Так вот. Подождем секундочку, пока нам видео поставлю. Готово для вас? О, одинаково. Ну, как хотите, можете говорить с кого-то, с кем-то там, на растительном, каком-то другом острове. Это приватка специально для вас. Видео снимаю на основе, это приватка.